Здравствуйте, уважаемые зрители! От всем отличного настроения, теплых солнечных лучей, благотворной энергии космических звезд. С вами Анастасия Владимировна Дорожкина на канале «Немного истории и музыка души». Сегодня я хотела бы с вами поделиться моей замечательной новостью. В свет выходит моя новая книга «Легенды солнечного ветра». Сегодня я хотела бы представить вашему вниманию фрагмент книги. Сказка называется «Тайны океана». Солнечные лучи осветили пещеру. Сталактиты отражались в хрустальной воде колдовского озера. От солнечных лучей они становились рубиновыми, изумрудными, лазурными. Это был танец солнечного света и сверкающих камней. Краб часами рассматривал изумительное сияние. Мир казался удивительным и прекрасным, овеянным солнечным светом, фантастическими образами и невероятными виражами. Мысли светлые и крылатые уносили в тайные миры внеземных цивилизаций, стремясь к счастью, радостью и грезам. День краб проживал в заботах, в поисках солнечных лучей, новых друзей, прозрачной воды, питательной еды. Едва приближался вечер, краб отправлялся к слушателям и превращал жизнь их в сказку. Сказочник он был знатный. Колдовскими звуками чарующего голоса навевал мечты, крылатые мысли направлял к свету жизни. Необычными словами краб открывал слушателям чудесный мир, уносил в параллельные реальности. Слушая его, друзья замечали ускользающие солнечные лучи и загадочные звезды, слышали веселый ветерок, играющий с течениями и кружевом пены, рассыпанным по берегу озера. Мидии подбирались к сказочнику, чтобы не проронить чудесных слов. Жемчужины устремлялись к удивительному рассказчику, вслушиваясь в фантастические образы, нарисованными словами талантливым выдумщиком. А краб все рассказывал и рассказывал о таинственных мирах, других измерениях, загадочных цивилизациях, космической вселенной. Благодатная Атлантида, таинственный континент. Космический осколок обрушился на землю атлантов. Атлантида опустилась в бездну океана. Огненным вихрем озарилась земля, слезами дождя омылась планета. Гром гремел, горела земля и полыхала вспышками света. Кричало небо, ревела вода, от слепящих ударов не видно света. Волшебную землю скрыл океан, он проглотил Атлантиду навеки. Помнит коварную эпоху земля, неповторимую Атлантиду, как захватила ее вода и увлекла в ледяную пучину. Гибель континента скрыли века. Солнце и звезды знали об этом. Нет, не забудут они никогда. Мидгард-Земля, родная планета. Переходите по ссылке, подписывайтесь на мой канал, оставляйте комментарии, отзывы. Спасибо за внимание. До новых встреч!